Приветствую вас на канале Эдгар Вайнтер. Сегодня у нас видео про козерогов, а точнее их неделю с 9 по 15 сентября, как она пройдет, как она сложится, какие там будут события. Все это посмотрим и все расскажу. Напоминаю, раскладываем в 4 карты. 3 карты нам показывают события недели, 4 нам показывает главное событие всей недели, так называемая карта дня, если кто-то там когда-либо прибегал к гаданию на Таро, вернее. Давайте смотреть Козерог, как пройдет неделя с 9 по 15 сентября. Поехали. Итак, Паш Пентаклей, Туз посохов и Рыцарь посохов. И главное событие у нас недельное — четверка пентаклей. Но они попозже, поэтому пусть полежит внизу, не смущает вас. Итак, Козероги. Начало недели обусловлено какими-то планами, какими-то целями и надеждами где-то получить деньжат. Это могут быть какие-то далеко идущие планы на тему того, что вот есть возможность как-то финансово подняться, заработать и так далее. Это могут быть какие-то обещанные подарки, на которые вы будете смело рассчитывать. Но все-таки больше это приоритет именно на деньги. И здесь у нас середина недели, туз посохов. Это вот какие-то возможности, которые к вам придут. Эти возможности будут многообещающие. И в результате ваша вера, скорее всего, укрепится в то, что вот можно чего-то добиться, чего-то достичь. Если это отношения, то будет очень хорошая возможность эти отношения как-то дальше развить. Если же это работа, то может быть какая-то возможность именно на повышение расчет, либо на хорошую сделку. Если это, допустим, бизнес, либо у вас работа, связанная с продажами. В целом, вот реально половина недели она классная, но если мы посмотрим дальше на рыцаря посохов, то и, соответственно, ближе к концу недели у вас появится очень сильная мотивация добиться чего-то. Вы буквально там, я не знаю, можете построить какой-то план Барбаросса по захвату всех каких-то ресурсов, нужных для себя в жизни. Вы можете вполне прям активизироваться очень хорошо и быть прям на низком старте, готовым просто забрать все свое, разорвать всех на пути и так далее. Но все-таки это, такая, знаете, не совсем взрослая позиция, скорее всего, будет. Это, позиция вот сломя голову. Здесь вот, возможно, на самом деле туз посохов может, скажем, сорвать немножко крышу, что появится вот такая вот уверенность в том, что, блин, все это вот мое. Но я бы вам на самом деле все-таки советовал немножко придержать коней. Я бы советовал не нести сломя голову за какими-то вот крутыми штуками, которые, может быть, сулит вам ситуация. Все-таки надо сначала немножко, наверное, подумать. И здесь четверка у нас пентаклей показывает, что неделька, скорее всего, будет какая-то связанная с тем, что вам потребуется немножко денег поэкономить, приудержать по себе. Но это также может карта означать и про действия. То есть вам, возможно, стоит немножко сбавить пыл и как бы сесть спокойно на пенечек и подумать. Подумать, как и что будет, что вам сулит, что вам предлагают, как будет жизнь складываться и так далее. Если мы, допустим, смотрим здесь вот эту историю,
То есть, если вы, допустим, работаете, вам могут предложить какую-то работу новую абсолютно, у вас могут появиться новые возможности, либо это должность, либо это новое место работы, на котором могут пообещать получать больше. И здесь вы можете как бы легко сорваться, подняться, приготовиться к тому, что будет реально лучше. Вот, но при этом, смотрите, если все это мероприятие потребует от вас каких-то дополнительных трат, то Таро говорит вам все-таки как-то ну, придется подзатянуть поясок. Если же ситуация такая, что вот-вот вам надо сорваться и по деньгам все вроде складывается и так далее, то лучше придержитесь. Придержитесь с позиции того, что еще раз хорошо все взвесьте. Потому что события могут завернуть так, что ну, будет не все так сладко, как это казалось бы изначально, как это казалось бы вот на этих двух этапах, когда хорошее предложение и вроде и деньгами обусловлено и так далее. Вот, этот такой расклад у нас сегодня для козерогов. Спасибо за внимание. Если интересно услышать про конкурс, то смотрим дальше, рассказываю. При 100 подписчиках я планирую запустить конкурс. Будет несколько призовых мест. Будем разыгрывать гадание на один вопрос специально для вас. И еще плюс дополнительно будет такой мини-розыгрыш на так называемое первое место. Это будет не просто ответ на один какой-то вопрос, это будет расширенная версия гадания с своими там дополнительными штуками, о которых я расскажу уже на отдельном видео, которое появится при там, когда настанет 90-93, вот так, когда мы уже приблизимся к 100, я запишу видео со всеми условиями, как и что это будет. Поэтому, если вы не подписаны, подписываемся. Если есть друзья, знакомые, которым могут быть интересны мои видео, делитесь данным видео. Соответственно, быстрее количество людей наберем, быстрее разыграемся и двинемся дальше, где будут еще другие призы и другие розыгрыши. Спасибо за внимание. Рад был, что смотрели, рад был раскладывать для вас. До новых встреч. Следующие расклады уже недельные будут у нас с четверга по субботу. Где-то в эти даты я планирую выкладывать видео. Четверг часть, пятница часть, суббота часть. Либо там какой-то день по каким-то причинам у меня вот реально сил не будет, как вчера. Соответственно, ну, в следующий день я обязательно все компенсирую. Но смысл такой, что к воскресенью у вас должны быть полные расклады. Если будет какой-то фиаско, то в воскресенье это будет последний день, который я максимально раньше попробую выложить видео. Все, до новых встреч. Спасибо, рад был, что были со мной.